Вот именно на этом пидоре, не знаю по, по какой он по счету, я отримал все миллион, чтобы вместо России было ну, океан, море, что-нибудь. Это охуенно. Надо вагаться, треба идти воювать. Эти, эти вспышки ваши, ну По-моему, бояться треба лучше в TV. Да. Это точно. Ну, прям. Не, когда на, танцюльке ходил, ты шо? Я и так, и сяк, там, и так, и вот так вот как-то. О, малей, мандала. Сейчас, блядь, тут поедет, подожди. малей, мандала. Танцуй до утра. А, так назвали в школе. Учительница, по-моему, по математике. Оксана Антоновна. Добрый. Почему? Потому что фамилия у меня подходящая, и поэтому пошло от фамилии типа Остап, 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 Остап. В 19 лет я пошел воевать. Это 22-й год, начало полномасштабного вторжения. И вот до сегодня. А к чему ты, чему ты пришел в 19 років? А, не знаю, это для. Я задавался таким вопросом и задавал его сам себе. Скорее всего, воспитание родителей. Ну, сначала было страшно. Типа в плане, что я не мог, типа, иду, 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 не иду, иду, не иду. И типа моим шагом, это, грубо говоря, первый шаг сделал мой одноклассник, и потом он мне типа скинул видос, там что выдают ксюхи, ну короче, автоматы, оружие выдают. Ну, я думаю, ну, надо идти, потому что как бы пидоры уже подходят, они уже как раз были на баллоне. Я такой думаю, я же не буду с ними, блядь, воевать камнями. Поэтому было принято решение, не посоветовался с родителями, сказать, что со мной все хорошо, я просто помогаю ребятам колотить молотовы. А я уже тогда был в наряде в теробороне. Забрала много друзей. Это вот, да, один из друзей, который меня позвал, его забрала. Забрала такое ощущение, что, наверное, практически всю мою жизнь забрала. Вот, то есть, движуха. А что, додала? Додала больше уверенности типа в себе. Почему? Потому что ты становишься взрослым, а человек по-разному уходит от своих родителей и всего остального. А у меня получилось так, что я в 19 пошел и вот типа как вот отрезал от родителей. Все, я вот воюю. Ну, типа, в какой-то типа мере оно мне дало самостоятельность. Да, помню. Для меня дрон это... Ну, у меня появилось понимание, что я, типа, нахожусь далеко, и не обязательно идти там с автоматом и кого-то, типа, убивать, стрелять. Хотя, ну, типа, опыт такой был. Но дрон это совсем, совсем другое. Ты сидишь, и это далеко, как компьютерная игра ты летишь, убиваешь, скидываешь. Вроде бы, как бы и ты сочувствуешь там как кому-то, кто там снизу да, под тобой бегает. Но ну, для тебя это как игра. Но со временем, вот скажу, вот недавно была такая мысля, что я скидывал на пидора бомбу. Это как раз было на Пасху. Я задумался над тем, что типа, что я вообще делаю. Не знаю, как этот синдром называется, когда ты типа условно там много кого. Ну короче, нормальное количество людей убиваешь. Когда там группа за группой идет, группа за группой идет, ты ее там разматываешь по посадке, разматываешь. А вот именно на этом пидоре, не знаю по какой он по счету, э -э просто я задумался такой, а нахуя я это делаю? Но потом все равно там через время я, вот эта... мысля уходит, и я понимаю, что надо ебошить. именно в моей работе самое сложное, это, с чем я столкнулся вот относительно недавно, это разговаривать с людьми. Рабо работа, короче, взводника. За день может 20-30 человек тебе позвонить и сказать, что там, ну, меня не устраивает вот это, вот это, вот это. Ну, голова перенаполняется. Я скажу так, что когда я летал, просто сидел в посадке, это это охуенно. Ты просто ни про что не думаешь. Ты просто летаешь и убиваешь, все. А сейчас вот реально сложно общаться с людьми, мне очень сложно. Право. Норма. Зараз просто работа. Ворох у полон. через месяц ой ну без тцк было бы нам очень плохо я скажу так как-никак они типа делают работу но не знаю, у нас бы не было мобилизационного ресурса, и мы бы тут все позагибались. Так хоть как-то приходят новые люди, мы их обучаем, и они идут воевать. А вот по работе, я бы сказал, что плохо. Плохо почему? Потому что людей там, не знаю, есть ТСКшники адекватные, которых я лично знаю, они там, ну, адекватно к людям подходят, спрашивают, что к чему, и они понимают, что, ну, как ты можешь заставить человека ну как, типа удар по животу, зашкебарки, типа в бус, отпиздили, дали ружье и вперед. Если это адекватно, ну я бы, я бы так не делал. Я бы как-то лояльно бы, не знаю, там бы, чтобы как-то мотивировали людей идти. Там, но это уже другой вопрос, что они должны как бы платить там деньги, там дома, участки, если типа, ну как-то мотивировать людей, чтобы они сами шли, а не их ебашить и кидать в бусики и потом вывозить. Ну, без, без ТЦК никуда. Вот так. У меня есть две стороны. Если бы... Мне сейчас 23, вот если бы мне там разрешили выезжать из страны, я бы при этом не воевал, я бы уехал. Скажу, почему такая мысля, потому что я бы этого не решал. Решили бы за меня это родители. Это сто процентов. Потому что если бы я не пошел, а там разрешили, то я бы по бы выехал. А другая сторона, ну плохо. Плохо, типа, надо людей с 17 лет, надо типов собирать. Какие-то, не знаю, там обучалки, как вестись с оружием, медицина, так мед, ну короче, все. Все вот это вот все, что сейчас происходит у нас в стране, я бы обучал по-любасу. Я бы не разрешал, чтобы выезжали. Но вот так. Несправедливо. Почему... Условно я свою молодость должен проводить на войне. ну типа, я это делаю, потому что я понимаю, что никто этого не будет делать. Я также могу, условно, как некоторые там, выехать за границу, условно, как это, ну разрешение ты получаешь от вестковой частины и там, грубо говоря, на 15 дней, дней за границу улетаешь или уезжаешь. Ну почему я могу? Я могу выехать и остаться там, ну все. Не знаю. Далекі від реальності. Чудово. Це мотивація. Мотивація молодих хлопців, які. Звісно, ну, я б сказав, що маловато, тому що денег багато не буває. Ну, типа, це такое. Ну, це хоч щось. Это крутое решение, реально люди вот молодые, 18-24, по-моему, так называется контракт, они, ну, нормальная пошла волна их. Они просто приходят, записываются, там, штурмовики, еще куда-то. Так что это, это, это круто. Да, я отримал себе миллион и купил себе автомобиль. Ну, часть там отложил, часть потратил на автомобиль, там всякие приколдушки себе. Ну короче. Да, я отримал и все, все миллион. Ты задоволенный, да? А, да, да, да. Ну, я почувствовал себя а... нужным в этой стране. <laughs> удовлетримывались выплату? Uh, нет, как только было известно, что uh, будет такая uh, будет такой бонус плюс людям, которые там условно с 18 с 19 пошли воевать, mm, по-моему, три месяца три месяца. но ну, мы, мы узнавали типа правки какие там что, какие какие документы и там условно Подпись это вся шла, там условно два месяца, может полтора. Ну, а выплатил из все, да? Да, одним платежом, 15% это военный сбор, но типа там не, не миллион, там типа 985 тысяч, но да, одним платежом. вопрос. Когда у нас будет э -э, такое оружие, чтобы отделить Украину от России? Чтобы вместо России было ну, океан, море, что-нибудь. Харьковчане бы оценили, я думаю, если бы у них был бы океан или море какое-то. Ну, так вот. Я думаю, что сейчас у всех вопрос, э -э -э, типа такой, когда закончится эта вся канитель? И что ты думаешь, сюда все -все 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 приводу? Я думаю, что... Ну, еще долго. Думаю, еще года два точно потому что ну, сейчас компания началась, плюс э, э, пидоры они в сильной стороне, объясню почему, потому что у них больше мобилизационный ресурс, и они кидают э, свои э, вот это мясо, мобилизационный ресурс, просто постоянно кидают, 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 у них просто море людей, они их кидают вперед, они просто давят мясом, а у типов просто, у наших там, грубо говоря, стволы перегреваются поэтому они в сильной стороне это я думаю вряд ли это закончится очень скоро это должно быть так чтобы мы взяли на себя инициативу и только тогда будет какой-то результат а в активной какой-то обороне это не, нет смысла так блядь, в истории все написано что выигрывает тот кто нападает вот так Ну, я бы сказал, чтобы они, наверное, пошли и там попробовали. Попробовали, я имею в виду, есть же какие-то там страйкбол, есть, по-моему, страйкбол приближенный к реальной типа боевухе. В Азове есть такая штука, там, типа, ты испытываешь себя, что ты можешь. Ты условно как это у морпехов в этих у Амеров. Там, если ты проходишь все, не, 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 ебашишь в колокольчик, то типа ты там все, молодец, морпех, там тебе дают темочки, обвес и все вот это самое. А так ты можешь сюда позвонить в колокольчик и уйти оттуда. И, ну, это отбор. Весь не второй? надо, не надо вагаться, треба идти воювать. Вот так. В 82 нету, да, такого, типа, тестовых каких-то дней? Насколько я знаю, по-моему, нет. Нету такого. Ну, есть тестовый месяц, а потом <laughs> идешь воевать. А вообще лучше приходите к нам, мы вас научим и будете, будете летать, будете заряжены. И не только летать, и стрелять будете уметь, и все, короче, все на свете. Хорошо. Все? Да. Спасибо. До встречи.